Это rollingstone.com. Сверху я адрес специально оставил. Название. Поисковики туристической подводной лодки слышали стуки из района поисков в соответствии с внутренними связями, которые были выявлены. Internal communications подразумевается засекреченные сообщения. Воздушное судно слышало звуки с 30-минутными интервалами из района, где подводная лодка исчезла. В соответствии с внутренними имейлами, посланными руководству DHS. Это Министерство внутренних безопасности. И это министерство занимается какими-то внутренними авариями, что-то типа пожаров или что-то вот такого типа событиями. И вот эти вот якобы засекреченные имейлы Rolling Stone веб-сайт каким-то образом заполучил себе. Ну, наверное, кого-то там подкупили. Подпись под фотографией. Читаю, как написано. «Титаник», подводная лодка, это плавающее судно, которое класса «Циклоп», длиной 21 фут. 21 фут это приблизительно 7 метров. Которое было спроектировано, чтобы погружать пассажиров на глубину до 13 тысяч футов. Это порядка 4000 метров под поверхность океана. Текст. Канадское воздушное судно, ведущее поиск пропавшей подводной лодки «Титан», которая не вернулась в воскресенье из экспедиции к обломкам «Титаника», обнаружила стуки с 30-минутными интервалами, идущие из района, где вот эта подводная лодка исчезла. В соответствии с внутренними имейлами Департамента Homeland Security, Department of Homeland Security, Министерство внутренней безопасности, которое заполучил веб-сайт Rolling Stone. Сразу хочу обратить внимание, что ниже есть кнопка «Подписывайтесь» на этот веб-сайт. И эту кнопку я нажимал, он ведет на страницу подписки, которая, по-моему, $10 в месяц что-то. Так что это может быть утка, просто обман. Вот, но будем надеяться, что это правдивая информация. Есть определенная логическая причина, по которой публичным средством информации это не было объявлено, потому что даже если обнаружат эту подводную лодку, то это не значит, что ее смогут спасти. Вот в чем проблема. Поэтому, чтобы публика не волновалась,